Это уникальное старинное средство от кашля, ангины, простуд, лучше всяких сиропов из аптек. Польза соснового меда неоценима. Молодые побеги сосны содержат большее количество смол, дубильных веществ, эфировых масел, ценных минералов и витаминов. Приготовленный мед принимают от кашля при заболевании бронх и легких. 1-2 чайные ложки с горячим питьем. Это великолепное средство от авитаминоза. Древняя доза 5-6 столовых ложек меда в день на протяжении 2 недель. Кроме того, сосновый мед очень полезен детям. Это отменное средство после реабилитационный период. Эффективное народное снадобье для укрепления иммунитета и повышения защитных свойств организма. В старых лечебниках можно найти 2 способа приготовления соснового меда. Рецепт 1. Свежесобранные почки 1 кг измельчают, заливают водой 3 литра и кипятят в эмалированной кастрюле до получаса. Затем отвар процеживают и добавляют сахар 3 кг. Снова доводят до кипения и разливают в подготовленные стерилизованные стеклянные банки. Рецепт 2. На одну часть сосновых почек берут 2 части воды. Почки кипятят около 20 минут и ставят настояться в теплое место на 2-3 часа. Затем настой процеживают, тщательно отжимают и добавляют 2 части сахара. Смесь ставят на огонь и непрерывно помешивая доводят до кипения. Готовый мед переливают в стеклянные банки, хранят в погребе или в холодильнике. Можно сделать и сироп из молодых еловых веток, нежно-зеленые побеги. 1 кг еловых веточек и 1 кг сахара. Пересыпать слоями в стеклянной посуде. Настаивать 3-4 недели. Образовавшийся сироп принимать 5-6 раз в день по чайной ложечке. Сосновые почки – это зачатки молодых побегов, и самая пора для сбора сосновых почек – ранняя весна, во время таяния снега, в момент набухания почек, когда они только-только идут в рост, но еще не успели раскрыться. Почки сосны в это время года очень смолистые, зеленые, ароматные и накопили нужное максимальное количество активных и полезных действующих веществ. Срезаются или обламываются почки сосны, которые обычно дружно растут собранием почек по 5-7 штучек с небольшой частью стебеля сосны, от 1 до 3 см. Срезаем аккуратно, стараясь не повредить ветви сосны. Оцените, пожалуйста, это видео лайком или дизлайком. Для нас это очень важно. Спасибо.